Ще є один лівий захисник, який вже завершив кар'єру у Шахтарі. Це В'ячеслав Шевчук. Його насправді теж можна по праву назвати чемпіоном України. І от сьогодні, підбиваючи підсумки сезону Шахтаря, В'ячеслав Шевчук назвав свою одинадцятку футболістів. з якими він би міг виграти кубок Ліги Чемпіонів? На його думку, давайте послухаємо і цікаво, чи ви погодитесь з нею. Для меня номер один пятый. Во-первых, он очень хорошо играет ногами. Это очень важно. Он не перепуганный. Можешь ему назвать. Он дает. Если он ошибается пятый, он ошибается уверенно. Это нормально. Ошибся, он ошибся. Но он уверенно. А есть вратари, которые ошиблись, перепуганы, потом трясет и понимаете. И потом уже лишний раз подумаешь, дать ему пас назад или нет. Поэтому для меня выбор пятый номер один. А Левый захисник на ну, Мадиня, мы уже с вами поговорили, да? Давайте дальше. Два центральных Чехринский и Ракитский. Что Чехринский, что Ракитский очень одаренные футболисты. Я считаю их топовыми. Да, Чехринский. Мое мнение, что он просто свой потенциал не раскрыл до конца. Он попал в топ команду, но пришел травмированный и вот это на него все сказалось. И он не раскрыл свой уровень игры. Очень жаль, что он большой профессионал и так, что у меня сложилось скорее, что он играет сейчас в Греции, как бы играет на нормальном уровне. Но я считаю, что своим качествами он мог бы играть на топ уровне. И Ракицкий тоже, например, вот опять же вспоминать, был в Испании, я смотрел, у них проблема центрального защитника, очень сложно начинает атаку. Для, для, каждого футболиста, такой как Ракицкий, это как судьба. Ни у кого, мало у кого есть таким так нет у него кого такого футболиста, как Ракицкий, начинает атаку. Поэтому вот в последнее время он очень хорошо прибавил в тактике и дисциплине. И поэтому <связано> он еще молодой, 27 лет. Я думаю, он еще года три поиграет, и в 30 лет именно в таком возрасте он перейдет в топ-клуб. Mm -hmm. Я так думаю. Да, Лесна. Грамотный футболист очень хорошая передача, чувствует, как играть. Позицию, опыт, профессионал. Можно и Степаненко, и Хьючмана поставить. Они все хорошие ребята. Вилян э, мороз Ну, ему нужно очень прибавлять э, в плане обороны. Очень много индивидуальных действий, конечно. Но хотелось мне бы, бы посмотреть, как он будет выглядеть на топ-уровне, каком-то хорошей, топовой команде. Шахтере, да, он хороший уровень играет. Но на данный момент, мне кажется, ему уже неинтересно играть в таком чемпионате, где все команды просто стоят закрыты. Тяжело взломать эту оборону, не раскрывается, только ждут хотя бы один-два раза приближать в центре поля. Ну, больше времени я сыграл Луис Адриана, наверное, Адриана, Вихитариан под ним. Генрих по-любому там, я люблю очень этого футболиста. Мне тоже он очень импонирует своим отношением, своим профессионализмом. Что он доказал опять же в Манчестере, не очень хорошая у него складывалась ситуация сначала. На него было большое давление он не играл, но он доказал своей работой, своей игрой это на поле, не, не, разговаривая ни с кем, а показал именно вот на поле. И все все увидели, и показал свой уровень игры, свой интеллект. Я думаю, если бы эти все футболисты сохранились в Шахтере, я думаю, Шахтер мог бы и даже выиграть Лигу Чемпионов с этим составом. Если посмотреть, сколько Шахтер воспитал футболистов, все там около 10 человек, которые играют в лучших в топовых командах мира и и они являются лидерами этих команд а. поэтому мне очень приятно что я играл с такими футболистами и вместе мы играли, работали, добивались цели вот такая вот Вячеслава Шевчука все футболисты Шахтаря, хотя мало кто помнит, но в карьере Вячеслава Шевчука был еще один клуб в Украине это был клуб Днепро, был и Запорожский Металлург но это было очень ранее, был клуб Днепро уже в таком серьезном... Віці Олеже, якраз він був вашим партнером, тоді от жодного футболіста з того складу і не назвав. Щось ви так трошки десь я бачу не на, очень. На, на не неприємно <свист> вам було це Нет, чути. Я немножко, от у ностальгія в тому плані, що називають, ну все називають да? Я знаю немножко історію. Там були футболісти інші, які не менш достойні. Там мое поколение, тот же Орбу, тот же Зубов, тот же Отелькин, это были мастера. Винсдемине, я... он грав. играл. играл. Он Конечно, но... Тут если как, как подходить к этому, я немножко в этом плане немножко расстроился. кто на задней про? Не, за Днепро. не за Днепр, нет, он там мало был просто за эк, конкуренция была сумасшедшая, был футболист, который мог сыграть на всех позициях, поэтому заеб, расстроился. Заек, скажу честно, нет, потому что даже больше болел за Паук. Почему? Бать, Оксана, вот, Вовремя а предать – это не предать, это это предвидеть. вот, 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 за вот, у вот, Кубка Греции. А, де два ну, украинца. За Это да, да, метро ну, да. за Паук грав Юген Шахов. Мы болевали тут, ну, кто за кого. Ну, и... и тренер, кто у оке? Это кто? мой одноклубник, бывший Влада Нивич, с которым я поддерживаю контакт. Мы общались. После финала удалось только поздравить. Общения не было, потому что было слышно, что там крик, шумам. Поэтому шансов для разговора не было. Ну...